vision. И всем привет! Сегодня с вами команда. Сейчас я звук чуть-чуть Да. Ага, походу звук мы не прикрутим, да? Или прикрутим? Так. И где? Окей. Попробуем так. Буду просто погромче говорить. Так. Сегодня мы будем играть в новую игрушку. Я начинаю снимать новый вид. То есть это будут симуляторы, как бы, что ли. Сегодня будем начинать проходить симулятор камина или же огня. Я не знаю, как это назвать. Игрушка очень красивая, захватывающая. Будем начинать. Так, нам сказано точку. Так, нам нужно подпалить его и как-то стену побить, что ли. Ага. Вот так вот. Угу. Да, все, сгорело. Так, у нас письмо пришло. Так. Ага, вот. Я читал это все на русском только. Мисс Нэнси с любовью. Это бабушка пишет нашему главному герою. Так, мы прочли письмо, теперь нужно его спалить. Ага, вот денежка, смотрите. 2 даже. Ага, не знаю, как валюта называется. Так, тут уголек у нас есть такой. Так, что у нас тут еще? Драгми. Ага, сюда. Давай. 1, 2, 3. Гори все адским пламенем. Вот так вот. Ага. Ой, еще что-то тут осталось. Уголек какой-то. Ну, давайте уже и это спалим, что ли. Давай, гори. Красивый огонь очень. Такой естественный. Так. Ага, опять письмо пришло от бабушки. Ага, have you. Thank you. Picture from каталог. Ага, каталог. Типа журнала, что ли. Разные вещи. Смотрим картины. Ага. И выходим. Это доставка идет нам. Я так понял, да? Ага, так. Пришла нам доставочка картины. Смотрим. Я так понял, нам тут надо будет все спалить, да? За это мы будем получать денежку. А ну, гори. Ага, 6. Сейчас мы это все спалим. Гори, гори, гори. Так, что у нас тут еще? А, Ага, паучок какой-то был. Мы его убили, получили денежку. Вот, смотрим сейчас кубики. Поставим. Блин. Чуть-чуть промазал. Ага, вот так вот. И кукурузку положим. Кубики чуть-чуть подвинем аккуратненько так. И это все вместе подпалим. Ой-ой. А, это сладкое, ребят, кукуруза. Мы типа попкорн сделали. Все, я понял. Сразу что-то не въехал. Так, сейчас мы это все, уголек этот уберем.
Смотрите, как красиво. Вот на заднем фоне, видите, на кирпиче остается такая вот как сажа. Очень красиво, я вам скажу. Так, сейчас. Ага, вот опять паучок какой-то. Денежку нам принес. Ага, закупились. Я быстро закупаюсь, потому что там громкая музыка очень. Я не знаю, как здесь звук прикручивать. Так, сейчас мы это все уберем. Ага. Так, открываем наши посылочки. Ага. Карта. Будильник. Магнит. Так, вуду какой-то, я не знаю. Опять паучок. Ага, опять письмо от бабушки. Так, мы читать его не будем, потому что здесь тоже ужасно громкая музыка. Не знаю, как у вас, но у меня в наушниках очень громко. Так. Ага. Это уже не бабушка нам пишет. Forever, like, Mac, I means, back from... Ага, фотография ее. Ну ладно, спалим это все к чертям. Так, подпаливаем вуду. Смотрите, как прикольно. Он проснулся, типа. Опа, это типа марка, да, у нас? Давайте. Все, спалим. Гори, гори ясно. И будильник заработал. Давай все вот это вот разобьем. Давай, бейся. А будильник полужелезный. Не хочет, не поддается. Сейчас мы ему огоньку побольше. Гори. Ага, письмо. Давайте мы письмом поможем. Будильничек спалить. Ага, вот все, распался. Наконец-то. Так, мусор уберем. Все у нас чистенько должно быть. Давай. Ага, вот. Все. Ага, по-быстрому справились и ушли. Это кто, я так понял, нужно комбо слаживать. Bike Pirate комбо. То есть нам надо велосипед пират что-то, я не знаю. Вот байк это велосипед, он у нас есть, мы вот прикупили. Но сейчас знаете, что мы сделаем? Это походу кирпич, насколько я понял, да? Мы выложим вот так вот с кирпича. Это, это тоже какая-то, я не знаю, палка вуду, что ли. 3 батарейки, да, непонятно зачем. Паучок. Ага, и 3. Письмо. Это походу, я не знаю, с сердечками как бы. Тут и так все понятно. Я не знаю, может, возлюбленная, что ли, нашего главного героя. Опа, смотрим. Изрыгает пламя. Вот так вот. Батарейки взрываются у нас получается, да? Кирпич поломался на части. Ладно, кстати, интересно, кирпич будет... Горит! Смотрите, горит! Да вы что? Так, получили мы денежку. Так, велосипед пока выкидывать не будем, так как мы докупим сейчас пирата и попробуем сделать комбо, если там есть пират, потому что я точно не знаю пирейт как переводится. Да, не учу я английский. Так, сейчас мы это все уберем. Пусть перегорает, а мы пока зайдем. Ага, есть пират, ребят.
Значит, все-таки интуиция, да, не подвела. Сейчас мы... Это байк-велосипед получается. Ага, он еще и ездит тут. Да. Паучок. Ой-ой-ой, не гори, не гори. Ай, байк горит. Байк горит. Нет. Давай. Есть. Я успел. Смотрите. И вправду, короче, это как бы комбо надо делать. Соединять какие-то две вещи. И за это мы будем получать марку. А за марки... Так. Пока что... Ага, мы сможем покупать, я так понял, новые журналы. Каталоги. Опять нам написала. Ага. Вот так вот. Смотрите, как замечательно у нас выходит. Так. Что-то только долго это все горит. Ага. У нас нету марки. Что-то оно так плохо перегорает. Так. Давай, ломайся. Так. Картину, я не знаю, почему я оставил. Сейчас посмотрим, что у нас там. Someone else's combo. Springtime. Ну, это часы, наверное, с чем-то, да? Spring. Я даже не знаю. Ладно, покупаем новые вещи, которые мы еще не пробовали. Смотрите. Давайте. Почему бы и нет? Warface. Сейчас. Так, картину мы поставим. Графика здесь очень красивая, ребята. Я не знаю, как вам будет, конечно, на видео. Может, там графика похуже будет, чем у меня. Но у меня очень... Опа, это что? Это типа москиты там были, что ли? Я разбил случайно их. Ну ладно. Очень красивая игра. Огонь здесь тоже такой. Какой-то необычный, вам скажу. Немного игр я таких видел. Смотрите. Так. Вот так вот. На. Отослал ей. Марку сделал. Так, что у нас тут? Опять, что ли? Да, так, сейчас мы... Нам нужна марка. Опять я не понимаю, правда, смысл. Ну ладно, будем покупать. Ага, кубики. Сейчас мы вот так вот положим кубики. Так вот. Так, марка нам нужна. Кирпичами сейчас поломаем вот это вот все. Кстати, очень удобно. Так, кирпичик. Стой, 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 стой. Аккуратно. Вот. Все. Теперь ложим сюда кирпич. Вот так. Да. И теперь нужно аккуратно как-то его прилепить. Вот. Блин. Так, у меня все получится. Аккуратно. Аккуратно. Ай, блин. Так, сейчас. Сейчас. Так. Нет, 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 нет. Так. Вот, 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 вот. Есть. Все. Огонь. Так, сейчас мы сюда марочку отошлем. И поджигаем это все. Ой-ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой. Как это все горит красиво. Я так понял, наш главный герой сидит у камина и переписывается, что ли. Не знаю. Что-то типа этого. И просто не отходя от камина, ему приходят письма, а он их отсылает. И как бы
ненужные письма, которые он прочитал, он спаливает. И по ходу дела, как бы, распаливает, что своими вещами я что-то не врублюсь. Но смысл какой-то такой. Что-то туда. Сейчас опять нам придется купить. Мы с этими марками обанкротимся. Так, давай, ломай, ломай. Ломай. Паучок. Огонь здесь очень красивый. Так, ага, у нас скоро посылочка тут будет. Опля. Что это у нас? Вау. Так. Это я уже не читал на русском. Ладно, потом прочтем. Кому интересно будет, можете останавливать видео. Кто знает английский. Так, я быстро пролезу. Ну, это все. Так, то есть горит. Ага, это что-то за комок такой шерсти или что это? Не дай бог, это паук. Ненавижу пауков. А ну, гори. Фу, блин, фу. Горите. Фу, противно. Ненавижу. Да, это был типа кокон какой-то или что? С паучками маленькими. Да чё он не горит-то? Вот, все сгорел. Так, ответим. Приклеим марочку. Да не задолбали переписываться. Смотрите. Типа автобус, в котором сидят зомби. Так, ребят, сейчас я... Короче, мы, наверное, сегодня пройдем вот один каталог. Ко второму мы перейдем в следующей части. Ага, видите, чтобы к нему перейти, нужно еще 2 комбо сделать. Вот так вот. У нас пока что первый каталог. Вот так вот. Первый пройдем, посмотрим все бои. А потом второй выпуск у нас будет уже про второй каталог. Да. Выходим. Ждем. Еще зачем нам нужны эти марки? Короче, мы можем, я так понял, время ускорять как бы. Посылка, чтобы быстрее приехала к нам с вещичкой. Так, смотрим. Это у нас автобус получается, да? Такой. Ага. Ну давайте подпалим его, что ли. Смотрите, он едет. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Красиво как. Эпичный такой взрыв получился. Так, нам нужна марка. Опять-таки. Так. Ага, а на марку у нас так-то и не хватает. Ладно. Сейчас заработаем на марку. Давай, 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 убирайся. Что у нас тут за комбо есть? Someone... Springtime. Ну, блин, тайм, мне кажется, это по-любому будильник должен быть. А вот Spring... Я хз. Generations, Lander, Movie. Так, сейчас. Что у нас там есть такое Movie? Я даже не знаю, ребят. Так, сейчас поставим. Это, я так понял, банк или что это такое? Ладно, подпалим, подожгем, увидим. Может, он что-то тоже делать будет у нас. Ага. Смотрите, мы еще и выполнили. Это получается карточка, да, и банк. Смотрите, как подформируем. Это еще и по смыслу они соединяются. Я только не понял, почему пират и велосипед, конечно, но пусть будет так.
не мы разработчики этой игры. Так. О, мы потратили все деньги на телевизор. Давайте ускорим, чтобы вам не ждать долго. Ага, телевизор. Получается. Смотрите, прикольно, что там показывают. Так, каналы нельзя переключать, там, я не знаю. Мы видим, как бы... Прикольно. Так, сейчас поломаем это все. Ненужное. Вот, все. Блин, русификатора нету, это, конечно, печально. Я бы вам все зачитал это. Но, к сожалению. Так, все, подождем. Телевизор подожгем. Ага, просто лопну. Вот так вот. Просто лопну. Знаете-ка, что мы сделаем? Мы возьмем будильник. Почему я так захотел? Ну, сейчас посмотрим. Может, у нас выйдет комбо. Как-то так. Непонятно. Горит долго он что-то. Ага, вот все развалится. Опять она там написала. Так, будильничек. И картина. Не сходится. Так, ну ладно, ребят, мы посмотрели как бы все, что могли в первом каталоге. Так, я сделаю как бы вне видео еще выполню одно комбо, чтобы перейти ко второму каталогу. Или хотя нет, я узнаю как, переведу там что-то, а потом сниму видео, как я буду как бы третий каталог, второй каталог открывать. И будем, собственно, проходить его. Ну что ж, ребят, на этом видео свою я закончу. Всем спасибо за просмотр. Если вам понравилось, ставим лайки, подписываемся на канал. Всем спасибо. Всем пока.